ребята, в моем канале я открыла новый канал, и в этом канале я буду вас учить красиво рисовать. Мы будем рисовать вместе с вами. И вот, начнем. Я рисовала уже несколько рисуночек. Как несколько? Много. Сейчас покажу. Например, я рисовала по клеточкам. Или вот такие вот новогодние картиночки. Они очень красивые и мне очень понравились. И я решила, почему же мне не открыть новый канал. И вот, это новый канал. Сегодня мы будем рисовать вот такого вот красивого слоненка-зайчика. Я тут подготовила очень много таких маркеров, фломастеры или карандаши. Но это мы будем рисовать с карандашами. Вот мои карандаши. И еще у меня тут есть наклейки. Вот такие вот. Мои самодельные. Если вы хотите, чтобы я делала отдельные видео, как я делаю наклейки, то ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Сейчас буду рисовать красиво слоненка. Делаю вот такой вот кружочек. Тут тоже есть кружочек. Потом вот так. Так. Ну, в принципе, красиво сейчас получается, мне кажется. Вот так. Потом буду делать хвост у слоненка. Вот так. А потом мы будем все это обводить линером. Тут будет у нас корона красивенькая. Ой, я тут делала корону очень маленькую. И сейчас буду это все стирать. И буду делать более большой. Вот так. Угу. Потом делаем другой. Тут у меня получается немножко не так, как я хочу, но потом, когда мы будем это все делать линером, все будет хорошо. Вот так вот делаю. Потом сейчас... И тут, кстати, есть зайчик маленький. Сейчас буду делать ножку. Вот такой. Вот, я уже нарисовала у слоненка ножки. И сейчас я на картинке смотрю, и тут есть еще маленький зайчик. Сейчас будем... Сейчас буду это все стереть. Потому что я тут делала немножко ошибочки. И продолжаю делать ушки у слоненка. Тут вот так вот пойдет, а тут вот так. Вот так вот получилось у меня ушки. И сейчас буду делать глазки и носик. Глазки будут маленькие тоже, как у зайчиков. Вот такие примерно. И еще сейчас будем делать носик у слоненка. Вот такой носик получилось. Сейчас вам покажу. Вот так. Еще немножко больше будет. Вот. Слоненок. Я уже нарисовала вот этот рисунок. И сейчас буду это все обводить линером. А потом буду стереть с карандаша. Делаю очень аккуратно и ровно, чтобы получилось красиво. Вот так. Вот так. Все делаю аккуратненько. Потом зайчик будем делать.
Потом зайчик будем делать. Вот зайчик я уже заканчиваю. Так. Как у меня получается. Я очень люблю рисовать и очень хочу стать художником, так скажу. Вот, зайчик я уже обводила. Буду обводить голову слоненка. Вот так. Сейчас вам буду показывать. Потом делаю корону у слоненка. Потом ушко. Вот так. Надеюсь, вам понравится это видео. А потом ножки у слоненка. Вот. Я уже заканчиваю. И сейчас буду стереть карандаш. Делаю это очень аккуратно, чтобы линия не размазывалась. Вот. Все. Вот так у меня получилось. И все это сейчас мы будем раскрашивать. Я уже подготовила эти карандаши, которые мне нужны. Слоненок серый. Будем раскрашивать серым цветом. Серый цвет. Вот. Я раскрашиваю. И у меня, кажется, получается красиво. Вот так. Ну, я делаю так красиво. Красиво рисую. Я люблю рисовать. Так, на носик будем раскрашивать слоненка. Вот так вот получается. Все это мы делаем аккуратненько. Ушки. Вот, я уже раскрашивала слоненка, и сейчас буду раскрашивать у слоненка и зайчика короны. Вот таким вот цветом, розовый цвет. Вот, я уже раскрашивала короны у зайчика и у слоненка. И сейчас буду раскрашивать пол, так скажем. Вот таким вот коричневым цветом. Мой рисуночек, и мне кажется, получилось красиво. Смотрите. Вот так. Еще я хочу раскрашивать вот таким вот цветом у слоненка ушки. Так вот получается. И второе ушко будем раскрашивать вот таким вот нежным цветом. Вот. Мне кажется, мой рисуночек уже готов. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. И ставьте на колокольчик, чтобы все видео вы смотрели. Пока-пока!